Всем привет, с вами Мяу-Мяу Мира, и сегодня мы в лесу. Здесь у нас машина стоит. Пока еще. Вот здесь. Угу. Дальше мы сейчас будем делать палатку, и мы с моей подружкой Дусей. Пойдем, я вам ее покажу. Дусь, сейчас я ее найду. У нее, кстати, есть собачка. Его зовут Скай. Пойдемте, я его покажу. Пойдемте, можно к реке подойти? Сейчас. Вот Скай, он бегает здесь. Ага. Это Скай. А где Дуся? Где Дуся? Идемте искать ее. Вот она! Вот здесь мы со своими бабами. Дуся, я на свой канал снимаю. Вот, покажи своим подписчикам. Подписчики, смотрите. Это Дуся, повернись лицом. Вот она. Угу. Вот. Куда ты идешь? Я за ней. Мам, хочу купаться. Да подожди. Я плавать умею. А вы знаете, как плавать по собачьему и по медузину? Я вам покажу. Только не сейчас. Посмотрите. Мама, мы с собой ни круг, ничего не брали? Просто Дуся плавать не умеет, а у нее ничего. Я думаю, Мир, надо попрощаться пока на время. Мы пока будем ставить палатку, да? Все. Скай! Говори, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик. И всем пока. С вами была Мяу-Мяу Мира. И всем пока!